сказать, что новый прокурор назначен ли левом или на коммуникарфическом местами, Уже сейчас не имеет значения, какая фамилия у этого генерального прокурора. У меня нет никаких сомнений, что группа «Воля народа», группа «Ведроджини», голосуя за этот закон, получали конкретные преференции, либо в бизнесе, либо в политических кругах, либо на будущих выборах. Если кто-то в стране, кто сомневается, что господин Довгий, который вместе с Черновецком грабил страну, грабил Киев, сейчас хочет честного прокурора, Юрий Луценко, который показывал ему на первом заседании Верховной Рады решетку, говорил, что он его посадит, сейчас избирается генеральным прокурором голосами Довгого, Виталий Хамутынник, который работал с Арбузовым, который сидел вот здесь, на Грушевского, когда убивали людей, этот человек в пути, чтобы у нас был принципиальный генеральный прокурор, когда мы видим, что происходит на таможне, когда мы видим, что в день по этому голосованию начинаются обыски в компании «Укргазводобывание», и мы знаем, кто на эту компанию претендует, в этой ситуации говорить о том, что генеральный прокурор будет честным, кристальным и бороться за что-то. Юрий Витальевич что Луценко говорил, что он хочет представлять обвинение против Виктора Януковича. Но Виктор Янукович поддерживал Хамутын, он поддерживал Лосидок, он поддерживал Черновецкого, он поддерживал Арбузова и Курченко, с которыми работали те люди. Юрий Витальевич Луценко сейчас уже надо выйти на трибуну и говорить тем людям, что они, он о них думает. Сможет ли он это сделать? У меня есть большие сомнения. Сможет ли он внести в парламент на следующий день после своего прихода э -э, представление о снятии неприкосновенности партнера Виктора Нуковича и в том числе регионалов, который у сейчас в зале? У меня есть большие сомнения. Давайте ждать. Э -э, Мустафа, ну а ты не знаешь еще, какие преференции получила воля народа или за вот эти голосования? И в последнее время постоянно. Смотрите, мы не можем знать, поскольку эти договоренности происходят, мы знаем прекрасно как. А, что мы знаем точно? О том, что есть информация о том, что таможня так или частично, так или иначе отдана под влияние господина Хамутенника, Мы знаем о том, что компания округа на которой претендует другая группа, сейчас подвергается репрессиям, хотя нет никаких претензий к ним конкретных и прозрачных. Ну и помимо этого мы точно знаем, что две недели назад эти две группы, объявили бойкот и вышли из зала. Они сказали, мы не будем голосовать за этот закон и не будем голосовать за этого прокурора. Что произошло? Это был какой-то сеанс психотерапии, или, может быть, это поменялись ценности у людей, не поменяли свой устав, программу. Что произошло? Более того, мы прекрасно знаем, что эти люди получают преференции ведь не только за генерального прокурора, но то, что они поддерживают коалицию. Но по, сути, в коалиции достаточно голосов без этих людей. У нас есть 226, пускай формально. Почему мы должны пользоваться голосами Толговой и Хомутынника, если у нас есть самопомощь, батькивщина, которые, я думаю и уверен, хотели бы принципиального генерального прокурора? Спасибо. Спасибо.